Хороший. Он сказал: нынче мне что-то тоскливо, я как плакучая ива, ветви опущены в воду и облетают листы. Я как плакучая. Сереж. Ну я устал уже, ну и что? Мне что-то тоскливо. Нынче. Мне что-то так. Да. И мир наш изменится вскоре. В нем будет счастье и горе. Но неизменно и вечно будут любовь и обман. Только в бескрайней надежде так же склоняемся, как прежде. Я как плакучая ива, ты словно легкий туман. Что изменится в мире, как в коммунальной квартире? Что-то останется прежним, вечным, как сам горизонт. Мы заберемся под полог. День будет ярок и долог, и разноцветен, как мамин старенький шелковый зонт. Я и уставший, и нежный, в шубе зимы белоснежной, только безумное сердце грустные ритмы стучит. Я как плакучая ива, лью свои слезы тоскливо, болью в реке отражаясь, лик твой спокойный молчит.